Всем доброе утро, мы завтракаем уже. И обнаружили, что окно выходит в бассейн, как раз та часть, где глубина 3 метра. Всем доброе утро. Настойское доброе утро. Приятного аппетита всем. У нас сегодня крайний день в этой гостинице. Завтра, Завтра еще у нас есть, конечно, завтрак, но сегодня будет крайний крайний день. Так, мы сегодня на новом месте. Немножко сменили локацию. Новый, ну как новый пляж. Метров 100, 150, может 200 мы сместились левее от, от нашего места. Да, Тут есть пальмы. Да, и пляж Настя пошла смотреть водичку, пробовать. Сегодня штиль. Сегодня круто. Сегодня Марина да, будет долго я плавать. Да, я буду купаться. Да. Ну, надо еще воду попробовать, конечно. Ну, я в любом случае на, на, дос, на доске попробую попасть. Сегодня прикольно. Mm. Небольшие рекомендации, если вы где-то здесь идете на пляж. Рекомендую, конечно, брать с собой там выпивку, еду. На пляже в 4-5 в раз все дороже. И вода, и стаканчики, и все, что хочешь. Я сейчас иду искать лед, посмотрим, что за цены, есть ли он здесь. тапочки для плавания, но ну, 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 немного другие. Вот эти прикольные. Такая подошва у них меньше, и они обтягивают больше. Ну и более красивые, наверное. Вот так лед стоит э, 2 евро 50 копеек В принципе, там на евро дороже, наверное. Не, на самом деле хотел сказать, что прикольные вот эти вот... Как их называть? Капки для плавания, да, мы купили? Угу. По песку ходить не горячо. В море не колется, ни камни, ни песок. Насте только не понравились, что-то они. попадают немного песка вовнутрь. Конечно, немножко Без оно там колется, но в сумме оно прикольно. Безумно. Ну вот они эмоции, когда заходят в воду. И говорите, давайте. Девочка, как вам прохладно или нет? Отлично. Вода сегодня спокойная. Вот они эмоции у нас, да. Прохладно? Очень холодно. Говорит, очень холодно. Очень холодная. А на самом деле, ну как прохладная, свежая. Ну сейчас две минутки привыкаешь и потом в порядке все. А если загораешь на солнышке, так вообще кайф. Марина разогревается на солнце, и а потом прыгает в воду. Говорит, классно.

Рыба-карась, игра началась. А, поводите. Рыба-акула, игра утонула. Ты, ты, ты тут стоишь, ножками становись. Тип, он вообще с колонкой на сапе плавает. Я не знаю, она защищенная или он настолько уверенный. В принципе, штиль, можно Посмотри, быть уверенным. Оба, оба. оба, он мастер. Джан-Клод Ван Дамп. Амиго. Смотри, чуть не врубался тип него. Говорит, смотри, куда плывешь, Титаник. Титаник, скорее всего, какой-то. Я Настю попросила, вот там что-то темненькое. Скорее всего, это какой-то камень. Говорю, посмотреть. Вот тут, вот под, под Но. Что это такое? Тебе видно? А ну посмотри. было? Настя драпанула. Какая ящерица? Дай мне очки, дай очки мне. Чего ты драпанула то Кидай. Кусок чего то Кусок <соргут> какой-то тряпки, блин. Муха дропака дала. Получилось. А мы кайфуем. Нет, так не получится. Настя, иди к нам. Настя! Тут тряпка была. Да была кусок тряпки. кусок тряпки. Вот сейчас уже тепло, уже не холодно вообще. Да? Да. Я в Настиной маске ага. <laughs> Сколько у нас время? Часа четыре, наверное, да? Где-то это район третьего. Мы с тобой смотрели. Так, район третьего, говорит. А Марина говорит, район третьего время. Это район третьего. Настя понесла полотенце. Сейчас прибежит, скорее всего, залазить опять. Релаксуешь? Да. Ой, ой. Ой, ой. Опять краб, -кравыч. краб -кравыч. Давай. Руками вперед. Руками. Во. Найс, nice. ты, конечно... Смотри, вот это твоя голова. Ты вот так. Вот так. И... А ты делаешь вот так. Руки вперед, а прыгаешь ногами вперед. Да. Голова и руки первые в воду Давай. Раз, раз. Раз, два. Веселую, веселую. <свят> что это Давай еще раз. Только... С доски. Так, и назад по головы. Просто так отпрыгни назад и все. Вот скрыли, а вот так голову Как ты ныряешь назад, только с доски. Так. Да. Да. Уже сюда похожа, сюда... Похожа, да. а, ну, уже что похоже. Похоже, да. ну, держи, держи, держи. Бежи! А -а -а -а! Куда ты бежишь? Куда ты бежишь? Куда бежишь?

Наконец-то меню с картинками, блин. Я то, что искал. Сейчас что-то выберем вкусненькое. Вот ну, такая кафешка. Мы заказали. Мы заказали кальмар. Настя заказала креветки большие, которые называются гамбас, на сковородке, да? На раскаленной сковородке. Саша наш заказал су Суп? Сопа, какая-то мариску, морской суп. Он до песка, Ну, морской, рыбой. с рыбой. рыбой. И рыбка, которая называется бокерон. Это по типу анчос, Короче, маленькие рыбки, анчоусы, жареные. Вместе с лимончиком. С лимончиком. Ну, типа, пивас у нас должен, должен зайти нормально. Ну, мне нравится это. Кафешка, бар, кто тут? Я все же надеюсь, что сегодня я наконец-то закажу то, что мне реально очень вкусно. Очень сильно понравится и будет очень вкусно. А я ем соль. Это Она все соль любит есть. Облизывает соль, он берет и облизывает. Но Марина заказала все кальмара, да? Кальмара. Кальмара. Хотела, конечно, я заказать осьминога, пульпо, но была маленькая порция, ну как бы порция, маленькие кусочки. А я хочу именно целого, целого осьминога. Пульпа. Да, поэтому, Пульпа. поэтому, поэтому Они... не заказала. Здесь его нету. Поэтому это может быть в городе другом. Настя пробует чистить кривил. Я буду объяснять, Настя будет повторять. Первое, что мы делаем, это отрываем голову вместе с вот этой вот частью, вот тут. О, эту часть откидываем. Выкидывай сюда, сюда на тарелочку. Вот эту часть внизу тоже от, отламывай. О, отламывай и выкидываем. Теперь креветочка содержит панцирь. Этот, от этого панциря нужно ее освободить. Вот берешь, откалываешь. И вот так вот чистишь панцирь. Ну, блин, это еще... попробуй, попробуй. А задняя часть? Нет, ты сначала так... начинай сверху, тогда проще чиститься. Я... Так. Не подкалывай вот тут, видишь чеш... чешуя? Вот чешую отсоединяй. Пока ты отсоединяешь, одна креветочка идет в рот. Оп вот. немножко времени занимает, но все же. А когда научишься больше, когда будет больше практики, то ты сможешь быстрее это все делать. Знаешь, как я на работе быстро чищу креветки? Ого!

Да? Много стрельного. Вот принесли маме заказ. Кто то Ого, есть? О, ничего, так кто то кальма и пульпа есть? Представляете? Так это осьминог или кальмар? Это кальмар, и а это осьминог. два в одном. Настя, креветки, у меня рыба и супчик. А у мамы кальмар и пульпу. Ну мы все попробуем. Мы попробуем это все. Это вкусно. Вкусно? Да. На да так что такая... похоже? На обычную креветку. Сулю, Это же креветка, да? да? Вареная mm. креветка. Те креветки, которые мы покупаем в Меркадоне, насколько отличаются? Mm. No. Эти вкуснее? Ну, no, да. У мамы кальмар, тут осьминог, помидоры, огурцы. Вообще порция. А у меня суп, такие... хлеб, э, какая-то, что это такая? Короче, креветка тоже есть. А вот это что называется такое? Нахиёны. Да. Это мидии. Мидии. Ну, типа мидии. Что это у нас такое? Марина добралась до своего блюда. Наконец-то. Это Наш осьминог. Первый. Осьминог с этим. Кальмар. С кальмар Изначально с я заказала кальмар. Но в итоге, давайте я уберу стакан, чтобы вам было видно. Мне попался осьминог. И еще я даже не знаю, что это такое. Похоже на скат маленький. Будем сейчас пробовать Польем все лимонным соком Настя уже ушатала Креветки свои Мне мама Почистить по... по... Выглядит очень аппетитно Что первое пробуем? Давай начнем с кальмара у кальмара тоже особый секрет. Если его передержать, он тоже будет как резина. Я бы хотел, чтобы Настя попробовала и посмотреть на ее реакцию. Настя, хочешь попробовать? Я тебе маленький кусочек отрежу, хочешь? Самый-самый. Пульпу хочешь или кальмар? И то, и то. Давай присоску вот эту попробуешь. Не, она хочет вот эту часть. Давай Это вот эту присоска. часть. Настя хочет вот эту часть. Ну, режется нелегко. Ну но не знаю, насколько она на Настюшка. Я первая, но ну, давай тогда ту часть, которая тебе не особо нравится. Щупальцы. Я языку как присосется. М -м -м, вкусно. Еще. М -м очень чувствуется, что его готовили на костре. Прям такой послевкусие огонька. Вкусно. И не твердый. Так шашлык. Mm -hmm. Что? Так шашлык. шашлык. Потому что чувствуется огонь. Как шашлык? Да. Пап, ты попробуешь? Давай маленький кусочек попробуем. Мне сложно понять, когда резина может быть похожа на рот. Настя хочет щупальца попробовать. Давай попробуешь щупальцу. Щупальца немножко тверже, но она тоже мягенькая. Она не передержанная. шашлык? Да. А теперь пробует папа. Давай я тебя возьму Меня видно? Да Я тебя а, -а, а. Ну, во-первых, она слизкая такая, берешь в рот, как будто Ну, О... чувствуется огонек, правда? Оливку, огонек чувствуется, но, блин, на шашлык далеко не попадает. Она слизкая какая-то Давай тебе нам щупальцу попробовать Я тебе дала часть большую, такую Сложно что сказать, на что она похожа, она слизкая какая -то. Ты живешь, она... Не, ну есть можно, но... Ну что? Вкусно? Mm -hmm. Давай щупальца заходим. Щупальца. Да, да. То же самое, слизкая, чуть-чуть хрустит. Это не Короче, не похоже нам на мясо. Ну, похоже, что слизкая. Какая-то оливка. Ты ешь оливку просто. Оливку? Которая не жуется. Как будто хрящ куриный. Вот знаете, куриный хрящ с приправами. Так, а сейчас будем пробовать кальмат. А мы что еще не пробовали? Какой? Нет, это было с минут. А теперь кальмат. Пробую я первый или ты? Ну давай я тебе этот маленький оставлю а себе большой. Возьму. Так, пробуем. Вкусно. И еще, то же самое, как и кальмары, и осьминог. Mm -mm. Другой вкус. Но за счет того, что тут сверху есть тесто, соус с базиликом. Вкусно. Дай Насти вруби. Но скажу так, наверное, по вкусовым качествам мне больше понравился осьминог. Тогда я не хочу. Тогда я не хочу тоже. Если осьминог еще и лучше, это хуже, значит. Не, ну это... Нужно попробовать. Давай один. Один маленький кусочек. Ради Если что, того... Если Если шо... шо... Если выплюнешь. Ради только подписчиков. Ради Слышали? подписчиков, говорит. Давай. Если не понравится, выплюнешь. Но он вкусный. Он реально вкусный. Там очень много мяса. Чувствуется белок. Он мягче или такой же слизкий? <laughs> Насте не понравилось. Ставьте лайк, подписчики. Ставьте подпишитесь. лайк, Настя, подпишитесь. Подпишитесь, да, Настя кушает ради вас. Напишите комментарии, <laughs> стоило пробовать или нет. Ну как? Нет? Мне кажется, у меня будет реакция, как у Насти. <laughs> Давай, ты сможешь. Один кусочек сможешь. Ну, она проживала уже. Ну, не хватает каких-то... Специй. Да. Оно не пропитывается, это же Как ты ее Возможно, пропитаешь? нужно больше лимонного сока. <music> ты доела? <music> теперь очередь папы. Ладно, ну, Настя, поснимай. <music> так, теперь папа будет Пред... пробовать кальмара. Предвкусие мне уже не нравится. Какой-то желудок, какого-то динозавра сейчас буду пробовать. Давай. Ну, по ощущениям, когда кусаешь, похоже, что ты жуешь какой-то сыр. Ну, есть лимонный вкус, потому что лимоном полита, да? Базилик. Он реально вкуснее, чем, ой, не вкуснее, а наоборот, менее вкуснее, чем этот осьминог. Нужно вам попробовать, потому что передать эти чувства эти вкусовые качества очень сложные. Я бы себе его <с> не заказывал. <с> вот такая порция. Ну, у нас еще предстоит попробовать с вами вот это. Что же это такое? Так, Скажите. пробую я рыбу. Бокероны. Ну, Прикольно. Похоже на анчоусы. Это и есть анчоусы, мне кажется, нет? нет. Их можно есть вообще, ну вот так вот полностью берешь, Потому что когда позавчера я брал скумбрию маленькую, да, такую тоже нажаренную. Ее нужно было очищать, там и шелуха, и кости большие. А это вот так берешь. Потом берешь пивас. Теперь Марина хочет попробовать рыбку эту. М -м -м. Ты их лимончиком полил, да? Да. Вкусненько. Но прикол в том, что они походу в кляре. Ну, да, То нет, есть кляре. это необычная рыбка. Это рыбка, которая обмокана, э, э, обмоченная в муке и пожаренная на кострике. Маленький кусочек. Устни. Вкусная, реально. Ну, Попробуй, давай. Ой, хвост оторвался. Вкусно. Вкусненько. Ну, хочу сказать, что Настя у нас рыбу вообще не ест. Она ест только красную рыбу. И а креветки. Нет. А вот сейчас, ради вас, она про ради вас. Молодец. Давай, И как? Вкусно? Съедобно. Да? Съедобно, но не вкусно. Вкусно, вкусно. Я заказала мороженое. Свое любимое, тортик, да? Да. Все в сумме нам вышло на 80 евро 40 центов.

Так интересно, берет лапку сначала, а потом сладкие кушает семечку. Почти, что ручной попугай, да? да, да. Отстишь, боковой, да? Mm -hmm. Ну, ты так не делай, он и тот будет бояться тоже. Настя насобирала то целую толпу. Тут попугаев и голубей. Ребята, мы вышли поужинать. Уже у нас поздно. У нас уже сколько? 10 часов вечера. Мы желаем всем спокойной ночи. Я Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. И пишите комментарии на колокольчик нажимайте и на колокольчик нажимайте всем пока пока пока, -пока.